Спасибо за внимание. Ингушскому государственному театру. Мягковятно родилась, Волгом сына дича, сердце мягко волгосана, дай Бог до голову парасона, сердце мягко волгосана, дай Бог до голову парасона, ей чего sana say sabah sayna yecha na lava tsaykhite day mokhda gawar sona na lava tsaykhite day mokhda gawar sona biat держа жал sana Принят кровь, замирает душа, когда вспомнишь этот день. 1944 год. Февраль, 23-й день. Почему? За что? Ради какой великой цели? Зимнюю стужу были оторваны от родных очагов немощные старики, женщины, малые дети. Какую месть осуществляли те, кто лишил своих отечеств, мирные народы? Что они сделали? Сегодня перестройка выводит на свет эти муки, страдания, горе, унижение, все, что вынесли безвинные народы. Нам пришлось пережить это. Дай же Бог, чтобы такое не пережил ни один другой народ на земле. Дай Бог, чтобы своими страданиями мы искупили муки всех людей. Нас загоняли в товарные вагоны, увозили от Отечества на многие тысячи километров и там сбросили прямо на снег. От порога родной земли до сибирских снегов по обеим сторонам железнодорожного полотна валялись обглоданные кости наших соотечественников. И нет у них могил, и никто им не читал упокойных молитв. Их души взывают к нам, не забывайте. В первые годы изгнания от голода, холода и страданий погибла половина наших соотечественников. Их души взывают к нам, не забывайте. Души всех, кто умер на чужбине, тоскуя по родине, взывают к нам, не забывайте. Мы вас помним, мы вас не забудем. Мир, правда.
брату вашему и покой душам вашим. Мы, оставшиеся волею судьбы в живых и опять вступившие на святую землю, постараемся построить такую жизнь, чтобы никогда ни с кем подобным не случилось. Как бы долго ни длилась ночь, утро неминуемо наступит, говорили в древности наши старики. Это правда. Утро придет. Не было такого дня, такого часа в Украине, чтобы мы забыли о тебе, великая мать наша, святая наша земля. Во снах, душой в предсмертных муках, расстающейся с телом, мы устремлялись к тебе, святая наша земля. Мы вернулись, чтобы никогда не расстаться с тобой. Свидетельствует Барахоев Богдан Ибрагимович, 1922 года рождения. Я жил в селении Ангушт. 23 февраля 1944 года нас повезли в город Орджоникидзе и погрузили в товарники. Мы не знали, куда нас везут. В наш вагон посадили семью из Авкиюрта. Это была женщина с детьми. Муж ее воевал под Сталинградом. Она все время плакала. В Орджоникидзе эшелон наш по перрону обходила группа людей. 5-6 человек. Одного из них я узнал. Это был Берия. В соседнем вагоне умер старик. Солдаты отобрали труп. Ни везти, ни хоронить не разрешили. Труп положили на землю, прикрыв одеялом. Когда состав тронулся, мы увидели, как ветер сорвал с него одеяло. Ехали 2 недели. Никаких условий в вагонах не было. Не было санузла. Пищу горячую за 2 недели выдали несколько раз. Привезли на станцию Жаксы. Мы попали в колхоз Куйбышева Есельского района. Нас всех поместили в скотобазе. Семья от семьи отгородилась ширмой. Начался тиф. Многие там умерли. Весной я с семьей уехал в село Запорожье. Местное население относилось к нам враждебно. Специальные агитаторы провели пропаганду. В 1945-46 годах был голод. Мы написали в Москву. Подписались. Я, Барахоев Богдан Ибрагимович, Барахоев Исрафил Мачкиевич, Дударов Амирхан и другие. Приехала комиссия. Москвич, секретарь нашего района
прокурор района, комендант Человеков. Председатель колхоза Ткачев дал мне отличную характеристику. Комиссия прошла по домам, где поместили спецпереселенцев, чтобы установить условия жизни. Москвич спросил: почему у людей нет коров, мы же выделили. Я ответил, что голод принудил съесть их, даже шкуры съедены. Мы вернулись в контору. Москвич начал меня ругать, стучать кулаком по столу. Вы пишете, что люди умирают с голоду. Где доказательства? Коммунисты словам не верят. Я достал журнал, куда заносил всех погибших от голода людей 45-46 годов. На каждого брал у местного врача справку, что именно эти люди умерли от голода. В моем журнале было 111 человек, 111 справок. Москвич взглянул и воскликнул: вот это да! Шигаев, представитель ЦК Казахской ССР Ватутин, председатель колхоза, прокурор района узнали, что я писал в Москву. Они узнали о моем журнале и справках. Ватутин приказал за складом Федоренко немедленно всем спецпереселенцам выдать продукты. Комиссия уехала и увезла мои журналы и справки. В ту же ночь исчез из села вместе с семьей врач, по национальности немец. О его судьбе ничего не знаю. После этого наше положение еще ухудшилось. Меня исключили из партии. Мое исключение утвердили в городе Акмолинске, а потом и в Алма-Ате. Из Москвы я получил извещение от товарища Карпова и приглашение приехать в Москву. Товарищ Карпов сказал, что Казахская ССР союзная республика, мол, нельзя отменять решение. Мне предложили снова вступить. Из того журнала я помню: Зейтов Сослонбек Акиевич, погибла вся семья. Барахоев Шовкал Избаевич, погибла вся семья. Тачиев Ибрагим, погибла вся семья. Барахоев Осман Мочкиевич, от семьи остался один сын. Тачиев Черсе, от семьи остался один сын, ныне живет в Карабулаке. Барахоев Хусейн Ибрагимович, от семьи остался один сын, живет в Алиюрте. С моих слов записано верно. Такова была наша жизнь. Дни шли за днями. За голодом шел холод. За горем шли страдания. Так было каждый день. Род за родом таял, вымирал. Росли надмогильные плиты. Ердini battıya sakıt oğuzlara Edimi kelam atsalım atsakıt oğuzlara Bayını vardı vadedat uğulat dudakı Bayını vardı vadedat yerlat dudakı Bayını vardı vadedat uğulat dudakı Ацейзат, Сибрех, Дунгула Ортай Кош, Мал Хлячак Таурях, Шелбалар Кириш, Базы Йоциш до Дуни, Кей Мерчи Делла, Деннул Мацари, Дикак Дог Дилла, Форду Чудежа, Можга Санна, Ляю и Ежа, Юркул Миске, Юстаро Цалькдад, Ябжи Сердик, Ховейни Цуцара, Адамыш Дольги, Цальги Чугул Бенны Бак Хинах Бага, Улашки Чубенны Мялхар Бага, Он Хову Махберчи, Шимет Тулаш, Лазару Матляца, Естхала Хогаш. Фаяшти Яхуна, Харяхтыж Вашис, Ництова Барсуна, Деддар Аспачиш, Зикр Ал Яхаллы,
зикрваз яхты, паны мягквалы, махалдық. Яси деші живягачы, молла хавирзи, аззёхикті бягачы, мукымцы изи, әйді ұзқуанушы, хагыргы хайши, дикагы догдахы, хидялық деші, дикагы догдахы, хидялық деші, дехки вал дягы, юғвянлар иши, әйелер зикрваз, алқыдыр әйлужму, ұнқу чуалерге хотс, елсмалар yoğuşmu, хыннырыш дұғылық, улучшынып аземі, сәғдақ барғатық, ғыш долчынып кезімі, дұғылық шидей мұқ, мәрш юрт шевяға, суғорышын сталық, ғалмен дехияға, құнығыр доста ашпсын дәға цауағы, бір ждақ ғыржеш оғылы атық, наны ял ишетті толғачыцы ерза, нанылы лақпынғы сапазы айырза. Сунақы хебялыр сиғық сада, мәрсі сиғдалыр деғытыр тастыр. Хынз юғы базема халишкі хабир, дәймоқ елсмалі юрт ғалме естер. Ералат бердік сакатшыдаға, әрсен тәрілеста тамыш өдержа. Дәрі соқтоқцу шефеці хедіш, деқ өз далырцын сачуры додыш. Шагах барцухан, иттырвалынц, дошлығыр әссейн, сәймәқті цаверс. Свидетельствует Барчашвили Шамиль Паскотевич, 1930 года рождения, село Муцо, Душевского района, Грузинской ССР. О выселении чеченцев и ингушей я узнал, когда были арестованы чеченцы, приехавшие к нам на похороны из ЧССР. В горах везде стояли посты из солдат и ХСУ, которые вылавливали тех, кто не был выслан, скрылся. Взрывали минами башенные комплексы, минировали дороги и тропы. Многие села Малхаси горели. У домов, которые сохранились, лежал на привязи мертвый скот. На тропинках и дорогах часто можно было слышать взрывы мин, на которых взрывались беглецы. Сдаваться боялись, так как их все равно ждала смерть. Боялись расстрела на месте. По горам днем и ночью гремели выстрелы. Солдаты убивали женщин, стариков, детей, живших в период высылки труднодоступных районов. Я своими глазами видел убитого солдатами старика. Мертвых никто не хоронил. Их ели звери и клевали птицы. Мы давали приют беглецам, умирающим с голоду, за что с нашего рода Барчашвили арестовали 16 человек. Капитан Шария, получив от Херсура взятку 20 пудов топленого масла, написал в КГБ Грузии, что мы кормим бандитов. Под бандитами подразумевались все чеченцы и ингуши, скрывавшиеся от ссылки. 3 года всех мужчин нашего рода содержали под арестом в Грузии, Тбилиси. Несмотря на тяжелейшие пытки, не добившись признания, вынуждены были отпустить. У убитых для доклада и показа начальству отрезали головы и ноги и получали за это вознаграждение. Не каждого человека можно назвать человеком, если он не обладает милосердием. Человеку свойственно относиться милосердно даже к страдающему зверю, не только к себе подобному. Можно ли назвать людьми тех, кто отрезал жертвам своим головы и ноги?
Rasi si latu, šoj volčal,
Ласычин Фухар. Свидетельствует Газиев Ахмед Магиевич. В середине 1943 года проходило стягивание войск в нашу республику в боях за Карпатой под предлогом военных учений. В феврале 1944 года в республику прибыли, входите в состав групп, и вам необходимо вернуться в свои части. В моей группе были Наурбиев Абукар, Яндеев Махмуд, Улгужев Тархан, Бузуртанов Ахмед, Виджижев Газимагомед, Мальсагов Ахмед и другие. Находились мы в подчинении председателя Президиума Верховного Совета ЧССР товарища Тамбиева. И эту ночь мы провели в одном из вагонов на железнодорожной станции в городе Орджоникидзе. 22 февраля к 10 часам утра нас собрали в правительственном вагоне. Нас встретил нарком Северо-Остинского НКВД генерал-майор Тикаев. За столом сидели Берия, Кабулов и еще около 20 генералов. Он сказал нам: вас собрали для того, чтобы ознакомить с постановлением правительства о переселении с территории Северного Кавказа чеченцев и ингушей и оказании помощи войскам в этом вопросе. Их отправляют в другие места с похожими климатическими условиями. Там все готово для того, чтобы принять людей. И необходимо оказать содействие для предотвращения кровопролития при переселении. Солдаты есть солдаты, и у них приказ пристрелить любого, кто окажет сопротивление. Люди были выселены самым жестоким образом. Многие умерли по дороге от болезни. Я работал в Ивако-Переселенческом отделе. Я знаю правду. За 13 лет выселения умерла половина чеченцев и ингушей. Вот так это было. Газдиев Ахмед только за то, что назвал изгнанием своего народа несправедливостью, был осужден на 25 лет каторги. Когда 20-й съезд сказал правду о Сталине, Ахмед был освобожден. За правду надо было бороться. За правду приходилось страдать. Он отсидел 10 лет за правду. Свидетельствует Кадзоев Иса Аюбович, 1938 год рождения, село Ангуш, пригородного района, педагог, писатель. В 1944 году летом в селе Окраинка Орджоникидзевского района Кустанайской области, Казахской ССР, был убит выстрелом из боевой винтовки Албаков Маули Иналович. Выстрел произвел по приказу председателя колхоза Михайлюка демобилизованный солдат Коба. Маули, страдая от голода, сорвал на колхозном огороде несколько огурцов. В день смерти он не был еще совершеннолетен. Мои показания могут подтвердить ныне живые. Кадзоев Асланбек Элмускиевич, Кадзоев Муса Асланбекович, Марзиев Хусен, Марзиев Зайнабин, Кадзоев Идрис Ахмедович, Кадзоев Исрапил Ахмедович и многие другие. Брат Маули, Ахмед Иналович, был выстрелом искалечен работником НКВД за то, что посмел заступиться за брата. Ахмед дополнительно отсидел 10 лет. Не убийца, не те, кто побудил его на это, никакого уголовного, административного, морального наказания не понесли. Жив ли Коба, убийца безвинного по существу мальчика? Жив ли тот милиционер, который искалечил его старшего брата Ахмеда? Живы ли те судьи, которые творили тот неправедный суд? Hello.
Бежали. Вы цапотбич бадахабы. Голгай тамсанны шачу бою. Тоалёду аты бехтесанны. Не суяты. Ехарцын дöне. Паргатсы далыш. Ахырты голды. Ахыры хоттерейна. Шаягылы. Қадағылды дөнені хоттерейна. Ваннаты бехте. Аты бежали. Свидетельствует Евлоев Хусейн Рамзанович, 1922 года рождения, село Ахтиюрт, Горская ССР. Когда началась Великая Отечественная война, я не был в том возрасте, когда можно брать в армию. Я добровольно ушел на фронт в 1941 году, добавив себе 1 год. Я находился в действующей армии, выполнял долг перед Родиной. 2 раза был ранен, имею правительственные награды, в том числе орден Красной Звезды и орден Великой Отечественной войны. Осенью 1944 года я находился на Северо-Западном фронте на территории Беларуси. Всех чеченцев, ингушей, карачаевцев, болгарцев со всех фронтов везли на сбор под Москвой. Я не помню, какого числа это было, но это был страшный день. Был митинг. На трибуне стояла группа офицеров. Выступил майор, не помню его даты. Он заявил следующее. Чеченцев, ингушей, карачаевцев, болгарцев, калмыков выселили из их родных мест в другие места. Солдаты этих национальностей демобилизуются. Отныне и эти солдаты будут называться спецпереселенцами. Произошло что-то ужасное. Офицеры и солдаты плакали. Срывали погоны, срывали медали и ордена, кричали на трибуну. Мы не предали вас, а вы предали нас. За что? Пока мы воевали с немцами, вы воевали с нашими семьями. Я должен заявить, что на этой площади было столько военнослужащих, что можно было собрать несколько дивизий. Плакали на трибуне. Что мы можем сделать? Мы знаем, что вы хорошо воевали. Мы выполняем правительственное поручение. За 4 года войны я видел многое, что рассказать даже трудно, но никогда я не унывал. В этот день я плакал первый и последний раз в своей жизни. Такой это был тяжелый день. Молю Бога, чтобы никогда этого не повторилось. Гибош, Гибош, Гибовый сад, Нассана, Гибош, Кенгельгиангу, Назрияш, Койле топ, Гетуш ур, Хажайбе, Адмуштацирш, Ешбежбе, Кучахадацирш, Ванахада, Эксерабел фрышкордбон, Кугаш обертыш, я прожью кончай реветь, по морде дам Москва не верит, бабьим слезам, Кенкель куцуны, кургвалы, пасхастыган, хатвалы, эхлавокл, тугуштох, хайдоныш, муехты сох, бирватох ордет, форт мутихари, пасапет, адмуждацирш, ешбужды, гучахадацирш, ванахады, гибош, гибош, гибовицу, массана гибош, кангилья. Свидетельствует Богатырев Евгений Сухович, 1934 года рождения, Ахтиюрт, Черногорская ССР. В 1946 году спецпереселенцы заболели тифом. Это была Кустанайская область, Федоровское районе, Молотовское совхозе. Нас всех молодых положили в больницу. И мужчины, и женщины лежали в одной палате. С нами в одной палате лежал такой муж старик, звали его Харин. Он был тяжело болен и постоянно кричал и требовал. Он надоел врачам. В одну ночь зашли 3 медсестры, они туго перевязали ему руки и ноги и сделали несколько уколов. Халид умер. Они его увидели. Свидетельствует Газиев Муса Салманович, 1928 года рождения, село
организована Сахвар-Чечено-Ингушская АСР. В феврале 1944 года нас выселили из Кавказа в Казахстан. Костанайская область, Карабалыкский район, станционный сельсовет, поселок Федоровка. Светский переселенцев собрал в здании правления колхоза комендант по спецпереселению капитан Гусар. Он объявил нам следующее. Отныне вы не граждане СССР, а спецпереселенцы. Вы лишены всех прав, кроме одного права. Лопата и кирка. Никаких других прав у вас нет, запомните это твердо. К этому я хочу добавить, что простые люди из русских всячески старались нам помочь. Я это говорю, чтобы быть честным. В 1949 году вышел указ за подписью Берии и Косыгина об увольнении всех спецпереселенцев из руководящих должностей. Мой отец работал тогда адвокатом. Он написал в Москву жалобу. В жалобе он писал, что не видит никаких законных оснований для его увольнения. Ответ был уклончивый. Но есть законные основания для его увольнения. Отец еще раз написал, что единственным основанием для его увольнения может быть только, что он родился ингушом. Тогда отец получил ответ, что он уволен по той причине, что он не ингуш. Этого, мол, достаточно. С моих слов достоверно записано. Свидетельствует Эгиев Рамиль Хасанович, 1929 года рождения, Назрамовского района, Ингушская автономная область. В ноябре 1948 года в первых числах меня ознакомили с совершенно секретным документом, предписанием Иосифа Сталина всем подразделениям войск и военкоматов, где говорилось о том, что из числа чеченцев, болгарцев, ингушей, карачаевцев, калмыков и крымских татар из вышесержантского состава не выдвигать, и вот воинские учебные заведения и концлагерные курсы не направлять. Дата стояла февраль 1942 года, а число не помню. Меня ознакомил с этим документом в спецкомендатуре номер 136 города Житомира, Рудник, Рогатинской области, в присутствии коменданта Заводня, коменданта Мурсалимова, замначальника РОВД Кожевкова и председателя областного управления МВД. С моих слов записано верно. Ну и кажется, наше население было случайно. Нет, это не так. Паутину против нашего народа начали уже в 20-х годах. В 1942 году война только разворачивалась, а Сталин дает предписание, что представители обреченных народов не выдвигались и не награждались. Этим он готовил почву для обвинения нас, трусости, неготовности сражаться за Родину. Я родился в 1912 году. Я подтверждаю, что моя семья и мои родственники в количестве 19 человек были расстреляны и сожжены. Старики, дети, женщины. Это было в Хайбаре в 1944 году. Все вышеизложенное истина. То, что это правда, я подтверждаю. В Хайбаре 147 детей, женщин, стариков расстреляли и сожгли. Все это я, Гамарбаев Ахмад, подтверждаю. Я сам хоронил этих людей. Yeah.
Валентин Иванович выбирает. Чего ты была? Мецебор делаешь маму. Мазер топи хайдерзен. Котик гил делаешь маму. Эшком дерзди Аллах бьем. Мязь рахалгай. Валгай. Анна слышахту. Вейцы белгай. Белгай. Салит бабу. Бабу. Mozart, abraço alto. Surda no cardeal. Chame Sara, que é do Zabel. Nasce Smolor, por Barabel. Banger Hatters, Belo Yokundi. Todas desses donos do dia. Çağır kat yıkılır, halı çoğar. Kız boş dayalı, kabirimdir ki. Soğanı yaşam vardır. Maysın mamaz. Var misyalladı, sigur sumaç. Yurt yılay az. Moçi yurt yan. Masısına hakkıda. Сетимьянный, Лоббидза дал улицу Вадину, Кербидза Яхвит, Дербидза Эзбел. Сунут пиала, Ушквачи Тануи, Бетки ему лобмыры, Ужгала его гампи. Авилова, Кундухов, Нус, а Духу ночь, Sabır ya. Hayır bulmuş Allah'la dinledi. Sağlık dol, duası dua hayatını. Yerdini tigadı, kaçuri yaş. Lala şıfır yazdı, yasışı doldunuz. Dokdutza dolunuz. Onun için hadiru, yeşidi dolmak. Tişaçısı doldu. Yerbıdzalar, nitsuna yakha. Иши бомбар арбит. Дер иза лахтыну, сигнала хаэрдел, иши бомбар голос сдвинуло. Бертиму мэйлбо, ужалай в эмпи, азмехкер лахтубо, шахвачин балахти. Хацет пияни, сидола мочки ее, сейтер адьярка, гидуал дерма. Somos relaxos com lava de dor. As tiras gala. Moci, gozo quotidiano, e moci сделал. Дарили ергиваш, ях ел ваганки, асхамнер дутшан, адылышай кели, хашыл вахачы, як ейр мочки, мадарлывай хялчы, лап теза мочки. Ура сын юхар кейбос, лигада сын яга дер фот, булы жыр дейги оз, Мерзен вот, мочки доп добрыш халы ажын вот, Yok yedi yemi tuttuğu salat, Alica čala vrti jovan jac, Yok jezi močkat kozova lov, Dihuci mare jalatši ol. Urdom da elir yut yıllar, Ah hriyaz kalır çunkuat o. Şunun kıyna, Molur massı molur, Dız kalır moçkı, Orgayız yekal. Dız slıtır musi, Şihaldi lehar, Gavay moh buhıbi, Çurgonzu mit lihar, Ağazdı vakır kız, Çumaska patçat, Fal vaşar
Bellercu, Tişarçı Baldırcı, Erkmiş, Erkmur, Türkiye Çiğmalıdır, Erkmiş Babasır, Simri Alalır, Başsını Yossayır, Lalay Tutamlı, Yurtdur Afeysin, Gazaplı Bağ. Dahlu, Melsandır, Шашхожу Мудишу, Ваймяхка Лукянна Дабдорж Мудишу, Дацдан Мудишана, Чунел Бахал, Вайкехкаш Кусаш Охриеден, Дацдан Мудишана, Дарья Чекватер, Ваменна Чухудеш, Шартята Лакар. Дасадишн Хакар, Аздезов Джоктал, Мочкой Дину, Кот плял, Ямуси с голоду. Погоди надо, лобатка ешмичи. Юхага надо, дождь алы меди. Havada yanlıcı siyosida nılады. Kod bolli hagı, sunyata taka. Dırst kır itkar dikkat kabul. Habirın itkar küçül ol, yersidi. Мох, лац, бездна, Сергеш, Марш, Никти, Иваш, Синос, Дегаш, Мох, Фирс, Ищат, Свей, Сыдалырды, Ахварду, Дело, Мейда. Ярдыни дочу, Фусикелята, Ярдыни дочу, Потом было. Deyler Ayşe, deyler Ahtarya masyak tecrübe doğal yarat. Istecrübe değişiyorlar oğuz dokbuna. Komunu mevleyler ve kuşliyatı çok. Bari korku var. Hamdetdaç, mulya, ikbal. Kaçın tıbbayı irız. Мягкая налилась, молодого сына дича, сердце мягко ложится на, дай Бог благо корзона. Сердце мягко ложится на, дай Бог благо корзона. Кейчима беднаш сына, Навезу нас. Провод. Дай Бог да
Объявляется перерыв на обед на 2 часа. Да. Просьба места в зале занимать после перерыва только делегатам и приглашенным. Товарищи делегаты, значит, на обед вы пойдете по такому распорядку. На площадь вас ожидают автобусы, которые вас развезут на обед по ресторанам города Грозного и по столовым. Назрановский район, ресторан «Океан», Сунжинский район, ресторан «Чайка», Малгобекский район, столовая номер 12, делегаты Казахстана и Киргизии, кафе «Горянка», Грозненский район, кафе «Дружба», город Орджоникидзе, кафе «Арфа», пригородный район, столовая номер 16, водители автобусов, просим пройти к своим автобусам. Нет. Да, меню в ресторанах везде одинаковые. Сейчас. Не уходите пока. Да. Сейчас наши успехи. Ты видел вот эти? Вон видел? Я спорился. Что я говорю? Алло. Как говорим? Алло. Алло, Может, Бенрал, да, снять дальше. Момент, вы чего? Теперь уже наши места. Давай, давай. Трогательные такие. Чего, момент? Узор сутеш вона. Может, ауауз. Руслан, Уважаемые гости нашего съезда, просим всех собраться справа от входа, ближе к сцене, справа от входа здания, с улицы, там будет прохладно. С улицы, справа от входа. Уважаемые гости Ингушского съезда, просим всех собраться с правой стороны от входа в этот зал, с улицы. Jena Hochzeit, das kann auch gewesen, Bolle schon. Сахаттырды ёбадан уйдалган. Алакатырды, спагеттину года. Руслан, мы хотели вместе с тобой заснять. Шиндешсе аллоута. Ох, съезда угоген, геды залган. Записи. Прямой, да. Прямой. Бакал казаёзу деда салган, говорят. Аллах, намики уезжать. Братья, ну, братья, снять нельзя. Снять, взять, А запись идет уже. Историю. Ну вот, сюда, повернись.
Рай выступает. После перерыва рай будет. Финишка Мария Тата Боксон. Божир, а? Куда? Да, Ялчин. Там дети да вот. Могут доки. Ну кайга вот. Один сам? Зале ханья. لا تنظر أصلا جانب مش تريد يا كورس خان غير مرسنا يا سلام بس أنا مش تريد يا مش تريد впечатление. Впечатления самые такие, значит, можно сказать, радужные. Говорили ребята хорошо. Чувствуется, что правда восторжествует. Бог вот сахат я говорю, живей. Етаган, Якуан, Гианы. Это конкретно. بيتي بشير بيتي هذا عندنا بيجي والله يجوب بيز دوس بس يلا Ханс Сатурнис. Ханс. Я вообще в Москве Слово для выступления представляется Салтаханову Кериму Султановичу, заместителю председателя Совета министров Чечено-Ингушской АСР. Подготовиться товарищу Писаренко. Товарищи, когда читаешь многочисленные материалы, особенно в последние годы в газетах, журналах, смотришь передачи в духе последнего времени, нельзя не задуматься над прошлым советского народа. О чем мы много читаем и слышим. В первую очередь о том, что, как мы определили, в сталинский период, за годы застоя и властолюбия, в жизни страны накопилось много эгоизма и лицемерия, творилось неслыханное насилие над человеком и целыми народами. Осаждалась демагогия, ханжество и бюрократизм.